В принципе, в Беларуси тема социальной ответственности у журналистов она поднимается довольно часто, но чаще всего есть какие-то конкретно определенные направления, где журналисты Хорошо. готовы работать и где журналистам интересно делать какие-то социально значимые кампании совместно с активистами гражданскими, с третьим сектором, как мы его называем. И одно из таких направлений, это то, что касается гендерных вопросов. Сейчас это модно, наверное, во всех странах постсоветского пространства. Раньше как-то старались об этом не говорить, все были равны, но при этом все понимали, что у каждого есть какая-то своя зона ответственности, и то, что позволено мужчине, не позволено женщине, и наоборот. Сейчас история развивается э, таким образом, что мы все-таки больше говорим о правах, женщин в наших странах, несмотря на то, что мы, в общем-то, далеко не патриархальное общество, но э, в некоторых вопросах мы остаемся довольно патриархальными, особенно то, что касается, к примеру, э, права женщин на ненасилие в семье. Да, потому что зачастую то, что происходит за закрытыми дверями семьи, оно там и остается, и когда женщины выносят какие-то свои истории в публичную сферу, э, чаще всего это вызывает. Э, недоумения а у не только у сильной половины человечества, но и мужчин тоже. И много вопросов включу, и критики в отношении этой, этой же самой женщины, не мужчины. И поэтому я очень рада, что в белорусской медиасфере появляются очень интересные проекты, журналистские, которые направлены на разрушение таких стереотипов. Мне очень нравится проект, который делает наш главный проект портал Тутбай несколько журналистов совместно взялись на такой очень большой тяжелый проект «Насилие в семье», и в котором они а и в визуальной форме, и в текстовой форме, и в форме каких-то мультимедийных историй, выставочных историй, рассказывают, собственно, о том, о причинах насилия в белорусских семьях, о том, почему женщины уходят или не уходят, как они пытаются менять историю своих семей и свою личную жизнь. И, в общем-то, это вызывает достаточно серьезный опыт в обществе. И в первую очередь, Потому что у нас принято считать, ну, даже женщины сами говорят, если тебя бьют, вдруг есть несколько вариантов. Есть вариант, что ты сама это заслужила. Это такой классический вариант. Есть вариант, когда тебе говорят, что если бьют, уходи да, в чем проблема. И все считают со стороны, что это так легко и просто уйти из такой семьи, если не поднимать на тебя руку. И есть вариант, когда бьет, значит, любит, да, это такая вообще история, которая у нас тянется годами. Качевая. если без таких эмоций, то как бы вот, в общем, и чувств нету. А поднял руку, там, приревновал, где-то там придушит тебя, любовничка, это любя, это ничего страшного. Естественно, что очень часто, даже если женщины решаются на то, чтобы там, а, а, написать заявление в милицию, а, такие дела, они, они не возбуждаются, по сути, да, их никто не расследует, это все остается на отпуск женщины. Но даже если мужчину наказывают за такие вещи, а, скажем, там, арестом, штрафом, он все равно остается в семье, он остается от этой женщины, и ее положение не улучшается. Вот все эти истории конкретных женщин, все эти истории убежищ для женщин, про это рассказывают журналисты Турбай. Конечно, я вижу, что это вызывает большой отклик у людей. И, во-первых, потому что им объясняют, что нужно делать. Во-вторых, потому что им объясняют механизм, психологии просто а жертвы в этой ситуации. И становится понятно, что не дай бог каждый из нас туда попасть в такую ситуацию, и неизвестно, как мы себя поведем. И далеко не всегда уход – это выход из ситуации. Mm -hmm. И далеко не всегда а, не уход означает, что ты безвольная, что ты ни на что не способна, что ты просто там в силу каких-то жизненных обстоятельств всю жизнь будешь вынуждена жить с этим агрессором в семье. То есть это очень классные проекты на самом деле, и я очень рада, что, что журналисты их принимают, и что таким образом, если сегодня еще ничего не меняется, то оно в любом случае, в на говоря, готовится к тому, что должны быть перемены, они должны быть получены.